Всем привет, ребята! Вы на канале Marcus43, и сегодня будем снова снимать стендов. Играть в него. И я купил новый бокс. Я вот второй раз перезаписываю, потому что, блин, звука... Почему-то это приложение не записывает звук. Именно мои... То, что я говорю, то, что я вам рассказываю. То есть просто беззвучно записывает. Это как бы плохо. Не знаю, что с ним произошло такого, но оно теперь не может записывать звук. И мне приходится теперь перезаписывать. Ну что ж, погнали. Будем выполнять задание. Почему-то мне сразу на неделю вторую перекидывают. Блин, неужели что ли? Это нельзя. Что у нас там в будущем еще? Наверное, из-за того, что неделя первая там уже прошла. И теперь надо выполнять вторую неделю. То есть это надо автоматически вот так переключать, то есть обычному. Ну что, погнали в командный бой. В режим командный бой. Выполняем. У нас арена. Наверное, сейчас опять в катке у меня вылетит то, что не записан звук. Меня теперь постоянно не записывают. Ну что, погнали. Ну, опять. Наверное, надо перезагрузить. Так, сюда. Блин. Совой меня хотел убить. Тварь. М4.
Ого, нифига. Ах ты тварь. Тварь. А ты что, нас так и будешь убивать, да? Дробовеля тоже уходит. Поиграть. А откуда ты забрался? Или я что-то не понимаю. Мало. Все, я понял. Дробовели на связи. Ребят, прикиньте, за разгадку победили мы, и ему дали золотое оружие. Золотой тигр, прикиньте? Золотой тигр. Прикол. Прикол. Реально? А как? Я не пойму. Не прав. А, это блокер был. Госблокер. Чё? Чё, типа? Так что тут нужно ко мне ехать. Ты меня знаешь? Чел, ты меня слышишь? Сильная. Чел, ты меня слышишь? Откуда я убивал? Такс. Слышишь? Могу пойти. Чел. Идет, третий баг, но я не убил. Ну не все. Вы доигрались. Пора мне брать свой скиновый класс. И наконец-то. Ставься на клиник, Чел. Надо было в крыса. Меня крысы еще. Тебя в крысу убили? Чел, тебя в крысу убили? Чел, тебе помочь? Здорово. Здорово. Двоих убил. 2 хэдшота.
Надо спустить. Чел, ты меня слышишь? Тебя спустить. Ты не знаешь, что? Да, хоть что-то. Меня все убили. Знаешь, какое оружие надо брать? Это катаюсь моей. Ты где ведь Ну, сейчас дай. что потеряно, просто их что их. Я понимаю. Скилл подойдет. Еще один. Еще один там был. Один самый Ты что, другой. профессионал? Я давно уже на этом карте не играл. Чел, ты меня слышишь? О, писать в один скалоса, другой. Чел, Да, можешь поэтому выключить еще голосовой чат? Кстати, можно тебе сюда деревянную дверь пощупать. Чел, можешь выключить голосовую чат? Там будет нечестно. А? 300 вон, 2. Вот, это вот. Понятно, не слышит. Да, он тупорылый. Диамонр Да, даун. да, у него будет там. Диамонр даун тупорылый. Один другой, да? И люди хотят повесить. Кому-то еще 2 хедшота. Себе. О, мне Зушка залагал, когда потом. Кого-то, я немного на не, ну реально, я сейчас миссии выполняю, мне сейчас потно и сложно. Есть какие-то. Ребята, мне нужно очень много киллов делать, очень много. Нужно 30 киллов делать. Понятно. Одному будет потерять, да. Убью одного типа, одного типа убью, 10 дает плюс. Ты уже задолбал гудеть. Ну, было еще по-честному и не самый смелый. Удали игру. Чел, удалил игру. Он меня не слышит. Голосовой сломался. Еще один чуть-чуть спас, блин. Что-то у меня не работает. Есть вот это, где мы проходим, там один спас. Задолбал. Это не понял сразу. Задолбал гудеть. Гудит. Я не забыл, что за мое видео. Блин, я на самом последнем. Мало. Можно еще один.
Пжи-пж. Ай, тварь. Почти эпик. Я выпал.